дело в глухарь. Расстрел Майдана становится таким же временем власти, как и убийство Гангадзе. За два года нет никаких внятных результатов, а главные фигуранты следствия сбежали в Крым. Они банально верили, что они не понесут никакой за это ответственности. Поэтому расстреливали, кого хотели, я хотел. Элитные квартиры в Киеве и связь с новой постмайданной властью. Кто и за что гарантировал беркутовцам свободу? Они прийшли к власти благодаря революції із сотні смертей. але так нічого і не зробили, щоб наказати віновних. Розумієте, одні були на майдані, одні тільки прикриваються майданом, а одні на майдані просто вийшли і зайняли собі такі позиції, що вони були там. Діло Майдана превращается в глухарь. Я був людина, яка безпосередньо дотикалася до вбитих людей. Я супроводжував їх в останню путь в морг. Там стоять мої підписи, навіть як керівника медичної служби. І до сьогоднішнього дня мене жодного разу навіть не викликали на допит. А главний свідетель, командир чорної роти Беркута, яка розстрілювала людей уже при новій власті, в октябрі 2014 збіжав. Я думаю, що вони банально вірили, що вони не понесуть ніякої за це відповідальності, тому й розстрілювали кого хотіли, я хотіли. По суті, так і вийшло. Міліціонер, на руках якого, можливо, не одна смерть, угодив лише під домашній арест і успішно ударився в біга. Суддя би не прийняв такого рішення, якби він не мав якихось гарантій про те, що він таке рішення прийме і йому нічого за це не буде. Тобто я вважаю, що це була погоджена позиція. Элитная многоэтажка в Киеве. За метр квадратный здесь просят до 50 тысяч гривен. Именно здесь жил садовник. Сейчас беглый беркутовец скрывается в Крыму, а квартиру в Киеве сдает в аренду. Дуже хороший путь, дуже хороший. Витался. Все. Витался все, всегда. Идите такие хорошие. Оказывается, в этом доме садовник владеет квартирой уже лет восемь. И по странному стечению обстоятельств его соседом является Сергей Кусюк, печально известный командир киевского «Беркута». Вы, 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 вы. Жилье последнего журналиста нашли еще во времена Майдана. Сейчас оба уже в Крыму служат оккупационным властям. Кусюка я знал давно. Ну, человек, если можно так охарактеризовать, это была рабочая лошадка. Человек готов был выходить на все массовые мероприятия, что он и делал и он выходил и выполнял достойно. Но когда назначили уже командиром его, то естественно я говорил, что у командира должны включаться мозги. Если кусюк по жизни выслуживался, то садовника должны были отправить на пенсию, еще когда нынешние постмайданные власти именовали себя «оранжевыми» и стояли у руля государства. На учениях у него развивалось, что это шашка, и увечья он получил. Но с таким вещем человека вообще должны были уволить по состоянию здоровья. Этот факт скрылся. Это было по-моему, при Ереме, если когда он был начальником ОД, и министром был Луценко. Секретные материалы нашли человека, который служил в той же черной роте Беркута. И он хорошо знал садовника. Я думаю, что здесь, на Майдане, он выслуживался, показывая не только всем, что вот он такой хороший исполнитель, но что он может на себя взять то, что впоследствии поможет сделать ему в будущем достаточно серьезную, положительную, как для него, карьеру. А выслуживался командир по-особому, никого не жалея. Если в основном те, кто расстреливал людей, держались каких-то групп, либо микрогрупп по 2-3 человека, то видео, на котором очень похоже на силуэт садовника, который расстреливает левой рукой, правую, травмированную, подкладывает под автомат, мы видим, что он действует единолично, то есть он показывает, что он один, если надо, то и в поле воин. И было видно, что он после нескольких выстрелов все ближе и ближе подходил к своей цели. Но не исключаю, что он хотел увидеть лицо умирающего человека, либо того, кого он сейчас убьет. Сейчас на скамье подсудимых лишь пять беркутовцев, не успевших сбежать. Сергей Зинченко, Павел Оброскин, Александр Маринченко, Сергей Тамтура и заместитель командира полка Олег Дянишевский. По мнению следствия, эти пятеро убили 48 людей и 80 ранили. Ми пішли разом в напрямку до Шевкови... До Шовковичної все було переповнено, все тут бурлило буквально. Михаїл Сидоржевський сьогодні ходить по тим самим містам, де 18 февраля потеряв друга народного депутата Первого созива Якова Зайко. Бідолашка втікав разом з людьми і добіг у метро. Але Пашковський насіло, до нього телефон продовжував телефонувати. І ось він телефонує на телефон зайка. Чоловічий голос каже, що власне цього телефона мертвий в метро. Якову зайко було 73 роки. года. був із тих, хто побідів комуністичний режим і умер в сраженні за демократичну страну. І ця боротьба продовжується. Він завжди людей підтримував, які боролись за свої права.